Для включения сигнализации необходимо на щитках 215 всех секций включить автоматические выключатели-переключатели, разблокировать пульт машиниста, убедиться, что давление воздуха в цепях управления не менее 3,75 атмосфер. Включить кнопку «Сигнализация» на пульте машиниста. Для включения сигнального табло необходимо дополнительно поставить реверсивную рукоятку контроллера машиниста в одно из рабочих положений, но не в нулевое, и включить тумблеры секций с 1 по 4. При включении на пульте управления передней секции кнопки «Сигнализация» создается цепь плюс аккумуляторной батареи передней секции, провод N0, автоматический выключатель, переключатели, щитка 215, провод N05, кнопка «Сигнализация» на пульте управления, провод N400, катушка реле 449 передней секции, провод G, минус аккумуляторной батареи передней секции. Реле 449, включившись, своими замыкающими контактами создают цепь плюс аккумуляторной батареи передней секции, провод N0, предохранители PR9 и PR10 распределительного щита, провода N401 и N402, замыкающие контакты ZK449, провода E54 и E55 всех секций. От этих проводов через размыкающие контакты переключатели режимов РК-ПР на всех секциях получают питание провода N403 и N404. С провода N404 через размыкающие контакты контактора К, провод N440, вентиль 462 и провод E106 при отключенном 436 переключателе получит питание красная лампа «Заряд батареи» на сигнальном табло. С провода N403 через размыкающие контакты главного переключателя РК-ГП0ХП, провод N194, размыкающие контакты главного переключателя РК-ГП-ПОС-3 и провод E48 получает питание зеленая лампа 0ХП1 на пульте машины. Провод E48 второй секции переходит на первую секцию проводом E49. При этом на пульте первой секции загорается зеленая лампа ОХП2. Если электровоз оборудован для работы по системе многих единиц, то провод E48 третьей секции перейдет на первую проводом E41, а четвертой секции проводом E42. При этом на пульте загорятся лампы ОХП3 и ОХП4. Провод E101
получает питание следующими путями. Провод E101 получает питание следующими путями. С провода E55 через размыкающие контакты РК4, провод N445 и вентиль 463. С провода E55 через размыкающие контакты переключателя режимов РК-ПР, провод N171, размыкающие контакты РК-51-54, провод N56 и вентиль 464. С провода N404 через размыкающие контакты РК-127, провод N475 и вентиль 468. С провода N404 через размыкающие контакты РК-128, провод N477 и вентиль 465. Запитавшись на передней секции, провод E101 включит красную лампу суммирующей сигнализации S1 пульта машиниста. Со второй секции он перейдет на переднюю проводом E102, включив лампу S2. С третьей и четвертой секций, соответственно, проводами E103 и E104, аналогичным образом включив лампы S3 и S4. Для включения сигнального табло от сигнализации первой секции включаем тумблер секция 1. При этом создается цепь. Плюс аккумуляторной батареи передней секции, провод N0, автоматический выключатель переключатели, провод N05, контакты 13-14 реверсивной рукоятки контроллера машиниста, провод N414, тумблер секция 1, провод N421, вентиль 531, провод E81, катушка электропневматического вентиля 436, провод G, минус аккумуляторной батареи передней секции. «436-й переключатель, включившись на первой секции, своими контактами подключает лампы сигнального табло всех секций от сигнализации первой секции. Для подключения сигнального табло от сигнализации второй секции нужно включить тумблер секция 2. При этом создается цепь. Провод N422, вентиль 532, провод E82 первой секции, межсекционное соединение и далее на второй секции провод E81, переключатель 436, провод G минус аккумуляторной батареи. 436-й переключатель второй секции
подключает сигнальное табло всех секций от сигнализации второй секции. Аналогично подключаются сигнальные табло от сигнализации третьей и четвертой секций.